Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма на своем канале Руническая энциклопедия. Сегодня буду рассказывать вторую часть, объяснять жестикуляцию, мимику лица и рук, какие жесты, что означают. Подписываемся, ставим лайки. На этом канале я рассказываю про карты Таро, про рунические ставы, про физиогномику, как узнать лжеца, ну и психология, жестикуляция рук и мимика лица. Еще, дорогие мои, кому нужна помощь, обращайтесь, мой номер телефона под видео. Нажимайте еще, там все есть. Все описано, все написано, что и чем я занимаюсь. Так, ну что, начнем? Скрещенные руки. Что они означают? В определенных обстоятельствах скрещивание рук указывает на негативную или защитную позицию человека. Этот жест часто выполняется в ситуации дискомфорта или незащищенности, в котором полном, как это сказать, незнакомых нам людей, допустим, в лифте или в каком-то там помещении, переполненном автобусе, когда человек едет. В общем, в любой ситуации, когда посторонние вторгаются в наше личное пространство. Возможности дистанцироваться в этом случае у человека нет. В некоторых странах приятно изолироваться от окружающих с помощью книги, газеты, документации в поезде, например, когда человек сидит, кроссворды отгадывает. Однако скрещивание руки, рук – это стандартная поза незащищенности и неуверенности в себе. И увидеть ее можно в любой части света, потому что люди, большинство делают такую позу. Защищенная грудь, защитная грудь обеими руками, защищают. Стараются люди ставить баррикаду, пытаются отгородиться от чего-то или от кого-то, что представляется человеку опасным или же негативным, нежелательным, прикрывая скрещенными руками область сердца или легких. Люди стараются защищать эти уязвимые органы. Это интенсивная реакция, которая также встречается и у шимпанзе, у обезьян и у других приматов. Если в зале люди один за другим начинают скрещивать руки, это может означать, что они не вполне понимают, о чем говорят. Или говорит оратор, им, что он им рассказывает. Или не согласны с тем, что он говорит или объясняет. Часто спикерам не удается достучаться до слушателей своих, потому что они упускают момент, когда начинается повальное скрещивание рук. Разумеется, нужно разграничивать, кто из слушателей сидит в такой позе постоянно, кто применяет ее в конкретный момент выступления какого-либо человека. Чем больше человек одновременно скрещивает руки, тем отчетливее сигнал идет. Но не забывайте о третьем принципе истолкования языка жестов. Обязательно уточняйте, удостоверьтесь, что этот всеобщий жест не вызван внешними причинами. Например, в помещении стало прохладнее, или руки скрещены с напряжением, буквально стиснуты. Это также может указывать на раздражение или то, что человек хочет занять
оборонительную позицию, так как чувствуют угрозу для себя. Перекрещивание рук явно указывает на стремление воздвигнуть барьер какой-то. Иногда люди скрещивают руки, чтобы спрятаться от неожиданной ситуации. Принимая, да, эту позу, они показывают, что тот или иной фрагмент разговора содержит в себе угрозу или же заинтриговал их, да, личные темы, которые или затронут, которые они не желают обсуждать с этим человеком. И в этом случае поза меняется, да, как только вы смените тему. Скрещивание руки и сжатые кулаки. Что это означает? Если собеседник уже стоит со скрещенными руками в процессе разговора, сжимает кулаки, это означает, что негатив усиливается, человек разозлен. В этом случае следует быть настороженнее. Возможно, невербальная или даже физическая агрессия от этого человека. Сжатые кулаки зачастую вкупе с поджатыми губами, нахмуренные брови, да, это всегда сигнал агрессии. Они в буквальном смысле говорят о том, что на вас готовы в данный момент напасть. Если вы увидели этот жест, необходимо изменить стратегию, попытаться успокоить своего собеседника. Например, можно спросить его мнение. Ну хорошо, а как бы ты решил эту проблему? Или дать ему возможность выговориться. Да? Если вы решите задать вопрос, старайтесь выбрать какой-то, да, на который можно ожидать позитивного ответа. Спрашивайте не проблемные вопросы. Скрещенные руки, пальцы вцеплены, да, в предплечье. Что это означает? Порой негативное послание, которое несут скрещенные руки, усиливается тем, что пальцы одной руки вцепляются в предплечье другой руки. Да? Это знак растущего напряжения. Он подчеркивает изоляцию и решимость противостоять всем попыткам разомкнуть руки, открыть тело, развязать разговор. Иногда пальцы вцепляются так сильно, что белеют костяшки. В то же время, подобно самолюбие, придает человеку храбрость. Скрещивание рук также можно трактовать как знак непреклонности, нежелание что-либо делать на данный момент. Это невербальный и твердый отказ от действия по причине того или иного человека либо о чем-то обеспокоен, либо чему-то противится. Так человек со страхом высоты рискует, да, на искренние угрозы друзей показываться на тарзанке, а человек, не умеющий плакать на предложение запрыгнуть в бассейн на глубине. В деловом, да, контенте эта поза может означать, что собеседник ни при каких условиях не намерен принимать внимание собеседника или выполнять какие-либо задачи. Поза показывает, что человек в любом случае будет упорствовать в своем нежелании что-либо делать. И естественный способ переубедить его – это долгий, спокойный, равный разговор. Так, руки в замке. Что это означает? В некоторых ситуациях, да, перекрещивание рук невозможно или неудобно. В этом случае люди прибегают к вспомогательным жестам или позам, несущим тоже желание, тоже значение, извиняюсь, значение. Один из таких жестов, да,
сложенные руки в замок, внизу перед собой на столе, он вообще означает некую нервозность, неуверенность, потребность в защите. Так, этот жест может заслужить плохую службу. Например, претендентам на вакансии, так как он похож на те, к которым часто прибегают лжецы. Вообще такой жест иногда используются необходимые организаторы конференции, которые лучше справляются с организациями, да, нежели с представителями функциями какими-то, да. Нервно представляя своих спикеров, дети принимают такую позу, когда им стыдно или когда они отвечают на уроки у доски. Кисти сцеплены перед корпусом. Что это означает? Еще одна разновидность частичного барьера, так скажем, когда одна кисть цепляется в другую. Это облегченная версия жеста руки и в замке. Такой жест придает ощущение эмоциональной защищенности, совсем как в детстве, как в трудную или тревожную минуту родителей брали нас за руки, да, когда мы придаем себе смелости, создаем почти незримый обзор, да, барьер между собой и окружающими людьми. Такой жест часто встречается на групповых фотографиях, означает стеснение. Эта поза. Также его используют те, кому произносить, например, речь или принимать награду перед огромным количеством людей. Причем еще раз напоминаю, что трактовка может быть различной. Если на групповой фотографии в такой позе стоит сразу несколько человек, это не означает, что все они нервничают и стесняются. Скорее, они автоматически скооперируются, жесты свои друг друга из каких-то чувств групповой солидарности, так скажем. Если человек смущается, нервничает больше обычного, то он не только сцепляет кисти, но и в некоторых случаях обхватывает свое запястье или предплечье. Скрытые позы и защиты. Сейчас об этом расскажу. Если люди по каким-то причинам не могут создать видимый барьер с помощью кисти рук, в частности, это относится к публичным персонам, которые осознают негативное влияние подобных жестов, да, они все равно выражают свои потребности в защитности и безопасности, но менее очевидными способами своими. Например, держатся за рукав, дотрагиваются до украшений или нервно смотрят на часы. Женщины также проигрывают таким вот как платочком, да, или же своим шарфиком. Вообще у женщин в этом смысле больше возможностей, чем у мужчин, поскольку они почти всегда имеют, да, мы всегда имеем при себе сумочку, которую можно легко и незаметно превратить в щит, в который всегда можно порыться, что-то также служит в качестве защитного механизма, так скажем. При повышении уровня тревоги или эти движения и жесты зачастую используются неосознанным человеком, но в некоторых случаях они выполняются вполне осознанно. Хотя мы живем в эпоху миниатюрных микрофонов, которые крепятся, да, к лацкану, да, пиджака, которые спикеры
по-прежнему предпочитают традиционные ручные или даже национальные микрофоны, поскольку они представляют собой барьер, за которым можно спрятаться в те времена, когда еще были модны, да, запонки. Многие мужчины любили поигрывать этими запонками, оказавшись в местах, да, скопления народа, например, в ожидании, да, на каком-то там мероприятии в танцзале. Сегодня, чтобы скрыть свою нервозность, мужчины приходится, да, возиться в телефоне или держать в руке бокал, возякать его туда-сюда, например, ну, стоит, выпивает и туда-сюда перебирает бокал, пальцами о бокал трет, ну и тому подобное. Чтобы было, как сказать, странно заговаривать с незнакомым человеком, чтобы легче было разговаривать. Частичный ручной барьер. В ситуациях, когда полностью скрестить руки неприемлемо, поскольку другие подумают, что вы не справляетесь с какой-то либо ситуацией, возможно, да, использовать более мягкий вариант жеста. Кисть одной руки обхватывать локоть второй руки, когда человек, сидящий, ну, в такой позе, начинает раздражаться, он будет то сжимать, то расслаблять вторую несогнутую руку. Такой частичный барьер часто используется на первой встрече, когда люди нервничают или смущаются. Да. Сигнал тонкий, но жесткий. Жест часто встречается у тех, кто постоянно взаимодействует с людьми и начинает чувствовать эмоциональный перегруз. Частичный обзор, барьер дает им больше контроля над личным пространством. По той же причине тот жест часто встречается у звезд, политиков, директоров, телевидения, да, продавцов даже. Другой вариант частичного барьера — руки меняются перед корпусом, да, помещают руки перед корпусом, но не сцепляются. Интерпретировать этот жест не так-то просто, поскольку во многих случаях у этого жеста нет никаких негативных ноток, да, так скажем. Однако, если он появляется внезапно в контенте, говорим о защитном поведении, например, о сочетании с шагом назад, то он может означать потребность в защите у человека. Чтобы сделать точный вывод, необходимо применять 5 базовых принципов интерпретации жесты, сопровождающие ручные барьеры. Так, существует ряд жестов, которые могут предшествовать полный или частичный ручным барьерам, или же сопровождать их, прятать голову в плечи, отводить взгляд в сторону голову, нервно потирать руки. Все эти действия выражают смущение, неуверенность в себе и потребность в поддержке. Прятание за мебелью. Когда ребенок чувствует неуверенность, да, при встрече с незнакомыми людьми, со взрослыми людьми или животными, он прячется за ногами своих родителей, крепко прижимается за их и наблюдает за развитием каких-то либо событий из этого укрытия. Взрослея, да, люди учатся лучше владеть языком тела, вместо этого используем защитные барьеры, собственные ноги, руки, а также различные предметы, включая мебель. В том видео, да, я рассказывала о том, что для защиты корпуса может использоваться спинка стула.
или дверца автомобиля. Прячась за этим предметом, да, мы чувствуем себя в большой безопасности, начинаем звучать увереннее. В некоторых случаях для преодоления нервозности и напряжения используются барьеры из таких, как стационарных объектов, как стулья, столы, другая мебель. Разница между позой уверенного оратору удобно сидит на стуле, опираясь на спинку, и встревоженно, да, сидит на самом краешке, судорожно вцепляясь в подлокотники. Бросается это очень сильно в глаза. Однако не будем забывать, что как бы себя человек не чувствовал, мебельный барьер всегда препятствует эффективной коммуникации. Люди, имея, да, менее охотно, да, слушают те, кто прячется с таким обзором, а это происходит к ситуациям вроде той, что я описывала вам, да, когда профессору не удалось завладеть вниманием студентов, потому что он скрывался от них за кафедрой. Не будь этой защитной кафедры, он бы сумел установить гораздо более тесный контакт с людьми, которых он должен был обучать. Прикрывание рта. Что это означает? Некоторые люди во время разговора, во время какой-то речи держат руку у рта или прямо поверх рта. Иногда сюда добавляется еще фальшивое, так скажем, покашливание, призванное оправдать чье-то желание. В крайних случаях они даже плотно сжимают губы. Это защитный жест, призванный скрыть от всех окружающих сомнения, недостаток уверенности в себе, да. Парадоксальным образом именно этот жест как раз и означает негативное впечатление. Более того, собеседник вынужден напрягаться, чтобы расслышать говорящего своего, что он ему рассказывает, поскольку в таком случае речь становится менее внятной и разборчивой. Разумеется, из-за этого им гораздо труднее донести свою мысль. Внезапное движение руки в сторону губ часто является первым предупреждением о том, что говорящий скоро замолчит. Возможно, он смешался или от волнения потерял мысль, попросту не знает, что сказать дальше. Если человек закрывает рот рукой, это также может означать, что он сказал больше, чем собирался говорить. Такое впечатление, что он хочет вернуть слова обратно или же наказать свои губы за то, что он сказал больше, чем ему следовало. Пальцы или предметы во рту. Помещая в рот пальцы или какие-то предметы, ручку, карандаш, дужку от очков, по типу того, вы ослабляете контент с собеседником, поскольку если все эти предметы служат барьером, снижающим его доверие. Это несколько раз подтверждалось, да, эксперименты, которые проводили ученые. Прятание, так скажем, головы в плечи. Еще один путь ослабить контакт, да, утопить голову в плечи в попытке
спрятать или защитить ее. Для выполнения этого жеста прижимание головы, подбородок к груди, поднимаем оба плеча. Таким движением часто сопровождается ожидание опасности. Например, разговор только что коснулся неприятной темы или стало известно, что ну, что-то такое, что вызвало у человека страх, неуверенность в себе. Если человек внезапно сделал этот жест, может сдаться, он хочет пойти на попятный или уклониться обсуждения, чтобы его не обсуждали за что-то. Регулярное напряжение мышц, задействованных в этом движении, может иметь дополнительные последствия. У одних скрючивается спина, а у других вытягивается шея. Услышав новости, люди первого типа, как правило, прячутся в свою раковину, а люди второго типа выдвигают голову вперед, желая узнать побольше. Но которые люди хотят узнать побольше или им это интересно узнать, когда им что-то рассказывают, ну, по типу, вот как я, да, чем-то увлекательным заняться, развивать себя в чем-то. Ну, а есть люди, те, которые, как говорится, послушают и там послушают, и там послушают. Кто им что скажет, везде неким образом новости собрали, все это собрали воедино, и собралась одна полная, большая, огромная сплетня, которую они потом распространяют, говорят, а потом вот так вот руку, так плечи поджимают, опять же, чтобы типа, ой, это не я сказал, ой, это не я сказал, прячутся. Так что... Мои дорогие, общайтесь с теми людьми, узнавайте тех людей, которые действительно должны общаться с вами, потому что люди могут и обманывать, и скрывать, и носить маски. Я вам желаю всего самого наилучшего, желаю вам белой дороги, будьте счастливы.